Всем привет! Марина, помахай ручкой. Сегодня мы решили выехать на природу. Погулять, полепить снеговики, посмотреть, как там наша застывшая речка. Что с ней? Пойдем, Виолетта? Пойдем, Марина? Пойдемте посмотрим. Ты на ручке, Марина, хочешь? На ручке? А как же я тебя на ручке возьму? Пойдем за ручку. Ну, давай тогда Виолетту будем снимать одну. Вот так, пойдем. Много снега, говорит папа. Что, Виолетта, пойдешь вперед? Смотреть. Ну, иди, ты боишься, что ли? Иди вперед. Первая проходит Виолетта, идет к реке, смотрит. Аккуратно, там спуск, Виолетта, осторожно. Вот про это я и говорю. Смотри, видно нашу речку, дочь? Красиво там? Какой там лед? Ну что, будем снеговиков лепить? Да. Виолетта меряет снег ножками у нас. Интересно, снег будет где-то лепиться или нет? И спускаемся мы к самой речке. Наверное, к самой речке не будем спускаться, потому что там лед все-таки. Как бы рисковать мы не хотим. Как, Виолетта, красиво тут? Да. Не холодно? Нет? Холодно? Нет. Нет, аккуратно спускайся. А ты Тоже спускаешься, Марина? И Марина у нас пошла. Аккуратно, Мариночка. Вот они пошли. Далеко не уходи, Виолетта. Помаши ручкой. И ты тоже помашешь нам? Давай шапку поправим, Марина. Нет? Виолетта, все, останавливайся. Там лед уже. Там, видишь, уже кто-то бежал по льду. Собачка, наверное, какая-то. Вот, следы. Собачка бежала. А Марина опять на руки просится у нас. Ты обратно хочешь, Виолетта? А что ты хочешь? лепить снеговика. Лепить снеговика? Но мы же на льду не будем. Вон он какой лед. Лепить. Ну кто это? Да, вот деревья у нас. Снежок немножко идет. Это пачка, мама. Испачкала снежком меня? Пойдемте наверх поднимемся и будем там начинать снеговики лепить, наверное. Нет? Да. Да? Пойдем. Сейчас я возьму Марину на руки. Еще раз немножко посмотрим на речку, на нашу застывшую. Пойдем наверх смотреть, куда там у нас уходит Виолетта. Виолетта очень быстро у нас поднимается по снегу. Вот так вот. Она поднимается, нас не ждет. Марина, не холодно тебе? Не холодно. Ты тоже за Виолеттой побежишь. Вот так. Беги. Идет она. Снег тоже меряет ногами. Снег мягкий, но не знаю, лепится или нет. Сейчас попробую. Пойдемте следы каких-нибудь животных посмотрим. Есть? Нету на ветру. Тоже только замело все следы. Это наши с тобой, дочь, следы. Да. Ну, наверное, скорее всего, или папины тоже следы. Тут все позаметало уже. Если какая-нибудь собачка или кто-нибудь еще пробежал, то уже вот, собственно, и не видно. Мои следы. А Марина у нас куда пошла? Ой, я нашла следы. Марина хочет опять на Пойдем. руки, а папа там у нас разводит костер. Давай на ручки, Марина. Пойдем. Куда, Вета, пойдем? Сейчас я снег потрогаю, можно его лепить или нет? Не лепится. Видите? Так, если сильно, то помять только. Плохо лепится. Наверное, снеговик у нас сегодня не получится. А жаль, хотелось слепить снеговика. О, не попала. Давай еще. А я же стояла на месте, а ты в меня не попала. О, еще. Не получается?
Так, Виолетта пошла у нас куда-то еще. Вот Как ты смотри, думаешь, как мы с надо Мариной. Поближе, Чуть-чуть наверное? отпустил вот так. Я не знаю, Вот. может моя сгорит уже. Виолет, поближе подноси, твоя не Её пожарится надо просто. покручивать вот так. Смотрите, какая у нас уже красивая сосиска. Видите? Да, у меня две, мне сложнее, конечно. Ага. Когда у вас-то одна всего лишь. Наша уже готова. Все, вот такая вот сосиска. Готова. Марина ее будет сейчас кушать. А мы с Виолеттой пока Давай отстаем я вам очень помогу. сильно. Как же ты ее жаришь? Я не могу никак пожарить. Видишь, раскрывается. Но я-то вижу. Что там Марина делает у нас? Стоит, смотрит. раз. Да, ждет остальных всех. Вот такие вот сосиски у нас жареные получились. Сейчас их будем кушать. Всем пока. Пока. Пока-пока.